Как ты? Все так же. Что, все так же плохо? Я не чувствую ни рук, ни ног. Все тело стягивает, сковывает. Двигаться с каждым днем все тяжелее. Ты помнишь, что тебе говорили? Да, это болезнь. Она необычна. Словно иной человек во мне живет. Нет, это ты сам живешь в себе. Я помню, что из-за этой болезни мое тело уничтожает себя же изнутри. Вот именно. И поэтому ты теряешь над ним контроль. Может, тебе пора покончить с этим? Мне сказали, что это навсегда. Вылечить это невозможно. Потому что ты не хочешь ничего лечить. Эта болезнь – твой щит. Тебе удобно прикрываться ею. Но нести этот щит все тяжелее. Знаешь, я слышала, что в теплых странах таким почти не болеют. Солнечные лучи действительно творят чудеса. Неужели? А я слышал, что все совсем иначе. Да, ты можешь долго сидеть на солнце, но солнца в тебе так и не будет. И это твоя вина. Чего ты хочешь? Хочу донести до тебя кое-что. Возможно, здесь не только солнце. На нашу жизнь влияет не только оно. Да, я знаю это. Посмотри на себя. Ты ушел ото всех. Живешь один в этом сарае, посреди ледяной пустыни. И даже лицо свое прячешь. Ты сам ограничил себя во всем. Вот тебя и стягивает, сжимает, сковывает. Хм, и что же я должен сделать, по-твоему? Ты должен искать ответы у планеты, которая отвечает за все твои ограничения. У планеты большого несчастья. Ты думаешь, я должен искать ее? Да, там, где солнце, они у тебя в напряженных отношениях. Как я пойду туда? Там ведь одни опасности, а я даже лук и меч удержать не смогу. Ты идешь в мир, оружие тебе не понадобится. Мир на Земле. Я надеюсь, ты все поймешь. Надо идти. Надо. Thank you.
Ты все-таки дошел сюда. Ты шла за мной. Я бы не смогла тебя оставить. Ты ведь не ради себя сюда добрался. Знаешь, что-то изменилось. Я смог. Я преодолел. Я знаю, тебе стало легче внутри. Быть может, это останется навсегда, но прежнее отношение к этому никогда не вернется. Как видишь, даже большое несчастье может стать справедливым учителем. Мы не одни.